Уже 20 минут домаливаться или. То Ваня еще не рассказал, как он вообще попал на реабилитацию. Я расскажу с вашего повеления, разрешения. То он, э, ему проповедовалось в Кривом Рогу, да. В Кривом Рогу ему один брат проповедовал, а он ну подвыпивший, просто лишь бы, чтобы его то он отстал, тот визитку ему, тот, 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 взял визитку, чтобы быстрее тот ушел. И положил ее в сумочку. И оказавшись в Запорожье, без документов, на вокзале, у него ничего не осталось, кроме этой визитки. И он взял эту визитку, у кого-то попросил телефон и Позвонил он этому брату. Брат написал в группу "Реабилитация Украина", говорит, есть кто в Запорожье реабилитацией занимается. Мы откликнулись, приехали, забрали Ваню. И Ваня сейчас славит Господа. А а так, я... он, братья и сестры, визитки еще работают. Пусть Бог Два года пролежал. Знаете, у Бога ничего не убывает, правда же? Его Слово не возвращается чем. Оно исполняет все то, для чего оно послано. И оно исполнило Божье Слово, то спасла душу человека. Слава Господу! Знаете, мы так размышляли, я коротко попытаюсь сказать. Так вот, вообще у нас Тема, да, Виталий когда говорил, девиз, я однажды имел такую оплошность сказать лозунг. У нас проходила конференция «Спасай взятых на смерть» социальная. Я говорю, у нас лозунг этой конференции «Спасай взятых на смерть». И потом брат вышел и говорит, какой лозунг, братья Иисус, это наша жизнь. И он так меня с кафедры присадил немного. И я понял, с братьями особенно вот, надо контролировать, что говоришь, что же братья припоясаны. Они тебе не простят такие вот словечки, лозунги. Это правда наша жизнь, потому что я сам так живу, спасаю взятых на смерть. Я ну, как покаялся, так и это моя жизнь. Но другой нет. Поэтому слава нашему Господу. И здесь у нас тема, еще ми народ, Який носит имя мое, скажи по-русски, смириться, да, начнет молиться, смириться. Вот такое слово смирение. Знаете, мы можем много говорить о том, чтобы смириться. Но вот смириться непросто. Бывают такие ситуации, когда смириться человеку настолько тяжело. Бывает человек даже позвонить ему тяжело. Кому-то позвонить и сказать, ему тяжело позвонить, настолько сердце года. Его учишь уже этого человека годами, а он позвонить не может. И он находится в постах, в молитвах. Вы понимаете, в чем сосуд? -то, То есть настолько человек бывает закостенеет в чем-то. И этом так тяжело. Обычно люди, которые много отсидели, все-таки вот тюрьма тяжело выходит как с Моисея и Египет, так с кого-то тюрьма тяжело было. И ну, очень часто бывает, что тот не раз к этой бандит, он еще внутри сидит. Не раз этой бандит. вот Бог, ну, Бог работает сердцем с нашим. Мы недавно ну, вот, разговариваем последние дни, что-то так мы вспоминаем ну, от одного человека, который но ну, реально большим благословением был в свое время. Я вот даже с Андреем разговаривали, вот как сказать, говорит, ну, я его люблю или любил. А если любил, так что любовь к нему прошла, а что сейчас не любишь? Вот как объяснить эти вещи? Ну, и мы пришли к таким э, выводам, что ну, раньше, когда он был в должном состоянии, когда был, ну, реально было новое творение, брало вверх. Да, когда новое творение проявлялось, и он был благословением для тела, а когда он стал старым, вернулась старая, то уже сам Бог вот как, если он гордым противится, если те человек, который делает мерзкие вещи, он уже ну сам Бог, он не может ничего, он, ему надо, чтобы смирился этот человек, правда же? И реально есть ну и этот человек, я помню, но он реально не Бог через него говорит какие-то такие кардинальные вещи. Мне его реально в объединении не хватает. Вот просто не хватает, потому что он был благословением для всего объединения у ЦХВИ. Его сейчас нету в объединении. И, знаете, я вот так вот думаю, он учил о смирении. И хорошо учил, братья. Хорошо учил, правильно учил. Он учил так, чтобы, я помню эти слова, и он учил, говорит, послушай, если ты не понимаешь даже чего-то в жизни, не понимаешь, когда служителя тебе что-то говорят, и ты, может, что-то не понимаешь, то ты смирись. Смирение не подведет никогда. Смирись. Даже когда не понимаешь, увидишь, смирение тебя вытянет. И братья так и делали в церкви. Смирялись. И Бог благословлял церковь. Но когда пришло время до Него, вы знаете, вот то, что мы здесь говорим, оно к нам возвращается. Любой проповедник, который проповедует это слово, оно его испытает. Как Иосиф. Вошла душа железа и ноги в оковы, доколе слово не испытало его. Слово обязательно испытает. Любого проповедника. Если ты учишь смирение, что придет момент в твоей жизни, серьезный момент, когда тебе надо будет смириться перед Богом и перед людьми, чтобы люди увидели твое смирение. Он не смог смириться. Сейчас он в очень плохом состоянии. Хотя вид, хотя ну, так не скажешь, но кто ближе, тот знает. В очень плохом состоянии. И я к чему говорю? И вот это смирение слова, это не так, как плод духа. Воздержание, кротость, вера. Смирение это то, чему нам нужно научиться в процессе жизни. Иисус говорит, придите ко мне да, и научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердце. Это не так, что уснул гордый и проснулся смиренным. Это учишься от этому смирению. В каждом дне ты учишься, это процесс. Смирение это процесс. И когда мы ученики, мы поддаемся этому процессу смирения. Вот даже бывает, я один момент скажу. Вот я думаю, скажу там брату одному, чтобы он ну, поделился словом вчера. И я вот так вот ну, иду, и он до меня сам подходит и говорит... Ну я, ну я говорил, слушай, говорит, да я поделюсь, говорит, ну, слово. Я говорю, хорошо. Я думаю, вот бывает, но вот такой не успел, знаете, сам не дождался, пока его позовут. Потому что когда мы сами себя предлагаем, это одно, правда же? Когда нас Бог позовет, это совсем другое. Он знает, кого взять и употребить, так или нет. Я думаю, взял и не дождался. Не смирился. Вот смирился да получил бы благо. Получил ли И вот момент смирения, братья, все идет от того, что, помните, на Авеля и на дар его презрел Господь. А на Каина и на дар его не презрел Господь. Бог, Он презирает вначале на Авеля, на его состояние. На кого я презрю? На смиренного и сокрушенного Сердцем и на трепеще, вот на кого призываю, а потом на дары. Мы бывает в несмирении приносим Богу дар, так бывает. Сердце не в том состоянии, все идет от нашего состояния. Когда у нас состояние, ну, кротости и смирения, это ну, такой процесс тяжелый, когда ты реально поддаешься этому процессу. Даешь свое сердце, чтобы оно стало в смирении пред Богом. И тогда и люди это видят. Правда или нет? Потому что человек говорит, я смирен. А ну, ты смотришь на него и там, и там, и там. Ты не видишь, откуда он взял, что он смирен. Вот чтобы холм этот понизился. Гордыня понизилась. Вот я здесь стою, у меня реально такая, такой процесс идет. Я даже думаю, да не буду вообще ничего говорить. Потому что так вот взял, думаю, так Бог работает сейчас с моим сердцем в этом посту. Вот настолько разные моменты. Я хочу сказать, помню, я как-то мне попалось так, э, в интернете такое есть, что Бог вначале говорит языком любви, потом голосом совести. А если и это человеку не помогает и не доходит, то рупором страданий. Вот как Бог работает. Вначале любви, потом через совесть себя, а потом группа расстрадания от Бога приходит, чтобы человек смирился. Вы знаете, потому что реально бывает, что человек не слышит никого. Вот никого не слышит. Ему старшие братья говорят, он не слышит. Ему разные, ну, куча моментов, где... А у вот человека уже оглох. Вот понимаете, что такое вот не слышит? Да ты говорил с тем человеком, но он не слышит. Кто бы ему не звонил, кто бы его не наставлял, он не слышит. Мы сегодня говорим, как важно, чтобы у нас были люди, которые могут нам сказать, которые... Знаете, в чем все падения происходят? Когда у тебя вокруг атмосфера людей, которые ничего не могут тебе сказать, потому что все поют тебе только оды, которые правду тебе не могут сказать. Просто все хвалят тебя, все боятся, все вот так вот, вот трепещут так перед человеком. Трепетать перед Богом надо, братья и сестры. Они а перед человеком. Человека надо уважать, служителя, почитать, но трепетать. Бывает, что у людей страх больше перед человеком, чем перед Богом. И тут написано так, что... Я вспомнил несколько людей. Это... Первый это Ахав. Вы помните, какой он был царь? Он был царь, но самый, скажем так, из царей, негодный. Он делал неугодное в очах Господне. Мерзости делал. Пророков убил. На виноградник на Уфея забрал. Убил на Уфея, можно сказать. Слушался свою жену вообще за эту Изабель, он ее взял. Он еврей, он не мог брать эту язычницу. Он ее взял, и она начала ему, знаете, бывает так, редко когда надо слушать Сару. В основном, Сара, как накрутит, то. И тут написано так за Ахава. Выслушался и слова Ахав. Пред Господом ходил и плакал, разодрал одежду свои, и возложил на тело свое вретище и постился, и, и спал во вретище и ходил печально. И было слово Господник Ильи, филистимлянина об и сказал Господь: видишь, как смирился предо мною Ахав. За то, что он смирился предо мною, я не наведу бед в его дни, в одни Сына Его на беду, на дом Его. Ахав, я думаю, Господи, как Ты его не наказал? Он такое зло сделал, такую мерзость сделал, все эти негодно жил всю жизнь. Кровь пролил. Пророков пролил кровь на уфея. Даже Илья, когда с ним встретился, он говорит, и он ему говорит, враг мой, ты что ты пришел мне говорить? на Илию, на раба Божьего враг Ну такой злодей и смирился. И сам Бог говорит этому пророку, говорит ему, смотри, как смирился раб За это ненавиду. Братья и сестры, Думаю, какой бы человек бы, какую не попал бы беду, в какое гордое бы состояние. Помните, как Новоходоносор говорит? Он говорит такие слова, Ныне я Новоходоносор славлю, превозношу, величаю Царя Небесного, которого все дела истинные и пути праведны, который силен смирить ходящих города. Он пережил, что такое смирение Божье. Когда Бог смиряет, он пережил это. Он знает, как смирить ходящего города, братья и Но не мы это будем делать. Но я к чему говорю? Я говорю, что как нам важно сегодня, как нам важно реально держать, потому что когда у человека успех, я знаю, что это такое, когда в церкви успех, и когда Бог дает по благодати, может даже не по-твоей, потому что я знаю такие моменты, когда... Помните, написано, ты носишь имя, будто ты жив, но ты мертв, но есть у тебя несколько человек, которые не осквернили одежды, которые ходят в белых одеждах, ибо они достойны. И бывает пастор мертв в большой церкви. Вы знаете, как, это как будто бы ведро раков мертвых. И под одного рака живого положи туда, и все ведро шевелится. Кажется, что все живые. А там один погоду делает, понимаете? Вот так бывает, не из-за некоторых Бог посылает благодать и люди каются, и что-то происходит, и, и человек начинает хвалиться вот этим всем. Нет, что в смирении, когда есть успех, вот держать свое сердце в смирении, как важно, не пышаться тем, что у нас больше всего... Э, водного крещения приняли, чем во всем объединении. У нас больше всего свадьбы, ну, за нас больше всего того. Бог знает, как смирить ходящего города. Знает, брат. И вы знаете, тут написано так. Тут написано еще за одного, за монастырь, помните? Написано, и говорил Господь к монастырь и к народу его, но они не слушали. Бог говорил к Манасии, к народу его, но они не слушали. И привел Господь на них военачальника царя сирийского. И заковали они Манасию в кандалы, и оковали его цепями, и отвели его в Вавилон. И в тесноте своей он стал умолять лицо Господа Бога своего, и глубоко смирился пред Богом отцов своих. И помолился его, и Бог преклонился, преклонился к нему и услышал моление его, и возвратил его в Иерусалим на царство его. Аллилуйя. Монасия, нужны были обстоятельства. И ты понимаешь, что есть такие моменты, что так просто не произойдет. Должны сложиться обстоятельства. Сам Бог э, сам Бог инициатор этих обстоятельств. Он царя сирийского послал, чтобы заковали. Сам Бог послал царя сирийского, чтобы заковали Монасию в оковы. И там в этих оковах, в этой тесноте, Монасия, нечестивый царь, который проводил через огонь, который ставил идолов, который вообще тоже развратился и делал мерзости. И Бог знает, как смирить, Он посылает. И в этих кандалах в этих обстоятельствах он глубоко смирился. Вот такого нечестивого Манаси, такого нечестивого ахава. Бог смог помиловать. Знаете, как еще, еще один человек не пришел на память? Это, это Мааф. И написано так. Мааф от юности своей был в покое сидел на дрожжах своих и не был переливаем из сосуда в сосуд. И в плен не ходил, а того оставался в нем вкус его и запах его не изменялся. О чем это говорится? Мах он внутри не менялся. Ни вкус, ни запах, характер его не менялся. Мы к чему призваны? На, к чем, в чем наше призвание? Кого призвал, того и предопределил быть подобным образу Сына Божьего. Наше призвание в уподобление Христу, в изменение, это первично. Потом уже все остальное, служение и так далее, дела Божьи. Но вначале изменение наше внутреннее, вот на что Бог смотрит. На наше преображение в образ Христа. И вот Мав он сидел от юности своей. Ничего не делал, на дрожжах. И написано дальше. И посему вот приходят дни, говорит Господь, когда я пришлю к нему переливатели, которые перельют его, и опорожнят сосуды его, и разобьют кувшины. И так и получилось с магом. Братья, переливатели, знаете кто? Это проблемы. Когда человек уже не слышит, приходит Бог со своей теснотой и начинает менять сердце. Поэтому, дорогие мои, чтобы этого не происходило, но чтобы ним. Не... Я верю всем сердцем, что Бог может любого человека, любого человека привести в норму, в доброе состояние. Потому что самое состояние, это наше состояние, свидетельствует, ну, как мы ходим перед Богом, так или нет? Потому что бывает даже поговоришь о каком-то человеке, который сделал тебе больно. И едешь в машине, думаешь, зачем я о нем говорил опять? Знаете, как один проповедник говорит, ты уже ж отпустил, простил. И вот эта рана, как пластырь. Ты бывает этот пластырь туда-сюда, эту рану, но теребишь. Зачем уже об этом говорить? Ты отпустил уже все. Бог знает, как смирить ходящего города. Знает. Поэтому, братья и сестры, давайте научимся. Вот просто научимся, когда нам Бог в любви говорит. Ну, держать свое сердце в состоянии смирения, кротости. Бог презирает нас, насмиренно. И благословляет нас. Только в этом состоянии можно чего-то, ну, куда-то пойти, услышать Бога и так далее. Да поможет нам Господь, братья. Вы со мной? Я хотел бы помолиться, мне очень хочется помолиться за тех людей, вот реально, которые были одно время очень дороги моему сердцу. Мне так хочется помолиться, знаете, чтобы Бог вот послал этих переливателей, чтобы послал этого царя сирийского, который приведет в кандалы, чтобы там произошел процесс. И в свою очередь за себя хочу помолиться, что если я этих процессов чего-то я не вижу, чтобы Бог послал так, чтобы... Ну, это благость, братья Иисус. Это благость, когда Бог посылает царя Сирийского, когда посылает переливатели, в этом наш запах и вкус меняется. Мы начинаем пахнуть по-другому. Уже запах благоухания от нас. Мы начинаем пахнуть Богом, братья Иисус когда мы там смиряемся. И вы знаете, Бог вот реально не может изменить свою, свою сущность. Он просто того Ахава берет и милует нечестиво. Любой человек, который смиряет свое сердце, Бог презирает на него. Аллилуйя. Давайте встанем на и помолимся.